1562 году по инициативе Ивана IV Темрюк Идаров и Мурза Большой Ногайской Орды Исмаил заключают военный договор, главный пункт которого на старорусском языке звучит буквально так: «Объема за один бытие на недругов, из други дружится за один же». 3 ноября 1562 года посланец Ивана IV Григорий Плещеев и 500 стрельцов прибывают в Астрахань, где их встречает князь Темрюк. Там же к ним присоединяются 5 казачьих атаманов со своими сотнями. 6 декабря они прибывают в Кабарду. Последовавшие за этими приготовлениями события весьма подробно описаны в ингушской песне-предании «Мехканан». Народ наш в то время богатый, живущий в долине Док-Шолжа, размножился быстро до гора Челукских и жил бы доселе. Если б не дьявол, которому стало досадно, что людям привольно живется. Известно, что дьявол не любит довольных, а любит, чтоб плакали больше. И вот потому-то однажды ночною порою ногайские орды с толпой кабардинцев напали на наше селение. Жители коих все спали спокойно. Резня началась повсюду, и кровь обогрела долину. Пожары везде запылали. Прадеды наши, вскочившие с просонья, оружия в руках не имели, чтоб отразить нападение. И гибли все в яростной битве. Женщины, девы и дети горько рыдали в плен, попадая к нагайцам. Скоро управился враг беспощадный с несчастным нашим народом. Кто уцелел, тот бежал прямо в горы спасаться в скалистых пещерах. А вот как эти события выглядят в передаче Григория Плещеева царю Ивану IV. «И Темрюк со государственными людьми недругом своим недружбу довел, и в свою волю их привел. А воевал Шепшукова улусы, да воевал татские земли близ кинских городков. И воевал землю 11 дней, и взяли кабаков мшанских и сонских 164, и людей многих побили, и в полоны мали». Театр военных действий 1562 года разворачивался в условном треугольнике Эльхотово, устье реки Сунжи, Дарьял. Первый удар, судя по тексту летописи, приняли на себя зависимые от князя Пшапшика Кайтукова селения в районе Эльхотова. Основной военной силой в походе на ингушской территории, судя по информации, оставленной сказителями в песне «Мехканан», были войска ногайского хана Исмаила. Отряды князя Темрюка были в сравнении с ними в гораздо меньшем числе. Воинский контингент Московского государства в этом походе выступал в роли артиллерии. Возможно, что именно наличие артиллерии в этом походе привело к таким масштабным разорениям в течение сравнительно небольшого периода времени – 11 дней. Потому что источники указывают, что было уничтожено 164 кабака, то есть 164 населенных пункта. Вот это очень было страшное побоище. Но для того времени это огнестрельное оружие это было совершенно новым явлением, от которого еще как бы так особо там и защиты-то не придумали.